Башҡорт бейеүе «Өс туған». Младший брат Мурат Мамлеев. Средний брат, заслуженный артист Республики Башкортостан Фархат Хакимов. Старший брат, заслуженный артист Республики Башкортостан Азамат Нуриманов.